Всем салам алейкум, всем друд, всем здорово и всем привет. Будем говорить коротко, четко и ясно. У нас 12 ночи, Варшава, Польша. О чем бы я хотел говорить сегодня? Коротко хотел говорить о русский корабль. Вот. Ну, Владимир Владимирович и остальные русские народы. Там не был никакой удар, там не был никакой военные действия там. Там просто спецоперация была. Корабль не выдерживал спецоперация. Ну, я вижу так, что русский корабль не выдерживал операцию. А то украинские пограничники, которые Земельный остров послали, которые были там. И именно вот этот корабль от этого корабля предупреждали, чтобы сдаваться, или мы стреляем в вас. Ну, делаем спецоперацию, делаем на вас. Но это военные послали корабль куда надо. А этот корабль не пошел, оказывается, туда, куда надо. Куда, который послали. Наверное, где-то 1,5 месяца, да, где-то там. Нет, 30-35 дней так-то прошел. Вот. Опять, оказывается, украинцы увидели, оказывается, это корабль вот это, который послали, он не пошел. Вот, видишь? А потом на входе спецоперация украинские военные помогли русскому кораблю пойти туда, куда где-то более месяца назад послали украинские пограничники. Вот точно этот корабль теперь пошел туда. Поэтому, Владимир Владимирович, это просто спецоперация. А весь мир тоже делает какой-то финансовый спецоперация. У вас, я смотрю. Санкционная операция делает у вас. Специальная санкционная операция, которая санкция. Вот. И я думаю, скоро эта спецоперация начинается внутри Российской Федерации. Вот, весь в России начинается спецоперация. Я думаю, уже те люди, которые были рабами столько лет, сотнями летами, 200 летами, 300 летами, вы этих людей делали рабами, и в данный момент им уже шанс, который сделать спецоперация и отделиться от вас. Создать свое независимое государство, которое жить в нем спокойно, мирно, дружиться. Весь ваш газ, весь ваш нефть, который вы выкачиваете, это от территории, якутской территории. Если Якутия отделяется от ту сторону, вот это вот, они же не русские, да? Если они отделяются, они будут
второй Дубай на мире. Это в мире они будут, может быть, второй Дубай. Они очень... И в Америку там, Аляска там близко, у них в ту сторону, да? Ну, они будут в шоколаде жить просто, я думаю. Ну, эта спецоперация тихонько уже приближается уже в Кремлю. Вашу, где вы сидите, уже там приближается эта спецоперация. Ну, это спецоперация, Владимир Владимирович. Это не война, это не агрессия, это не нацизм. Это просто спецоперация. То, которое... Вот такой же спецоперация в 1922, 24, 23 году вы проводили у нас. Вот такой спецоперация была. Тогда тоже не была война. Там был тоже спецоперация. Вот. Вы убили ваших дедов. Вот. Убили наших дедов. Вот. Сделали хорошую спецоперацию там. Разделяли наши персидские земли по частям. Переселили там из якутов, киргизов переселили. Вот. Отделяли там, создали несколько государств. Ну, это была спецоперация. Ну, когда-нибудь мы тоже делаем у вас точно такой же спецоперация. Сейчас я даже готов это делать, эта спецоперация, чтобы вот так вот разделить, вот, чтобы у вас разделился, вот каждый получил свою независимость, как получил Узбекистан свою независимость, как создали киргизские государства, как создали там других государства, как разделили персов, как у нас нашу столицу взяли, отдали Узбекистану, отдали. Ну вот такой спецоперация. Я хочу, чтобы была точно такой же спецоперация в России, чтобы, допустим, пусть чеченцы отделяются от вас, пусть татары отделяются от вас. Я это 20 лет тому назад, 15 лет тому назад я это уже сказал, что будет это скоро. Оно до 50 лет не дотянет, ну кто живой это увидит, ну 20 лет не тянулся. Вот такой же спецоперация будет. А на корабль не был война, не был нанесен никакой удар, никакой реактивный удар. Вот. Там просто украинские солдаты проводили маленькие спецоперации. Почему это спецоперацию делали? Потому что я сначала сказал же, русский военный корабль послали украинские пограничники. А оказывается, этот корабль не послушал. Вот. Надо было тогда своими ногами, своими винтелями, своими моторами можно было пойти туда. Без операции, без спецоперации. Можно было пойти. Оказывается, этот корабль не хотел ехать туда, куда послали. А потом украинские солдаты помогали. Просто чуть-чуть помогали. И маленький толчок дали. Маленький толчок. Чтобы пошел туда, куда надо было пойти. Так что без обид. Я думаю, у никого обидов нету в данный момент. Русские тоже не обижаются, да? Потому что спецоперация все равно есть спецоперация. Ваши пропагандоны говорят, что пожар был там. Спецоперация. Вот видишь, бывает пожары, бывает на спецоперациях. Все бывает. Все бывает. Так что без обид, русский. А эта спецоперация уже тихонько начинается продвигаться в сторону Кремль. Почему? Потому что уже ваш народ этого не хочет. Честно, русский народ, настоящий, кто себе уважающий русский народ,
Я против народа ничего не имею. Народ, который себе просто уважают, ценит, даже помогают, чтобы эту спецоперацию завершить быстрее, закончить. Поэтому народ русский, который живущий, уважающий себе русский народ, помогает этому. Выходит на улицу, митингует, не идет война, не война, не идет на спецоперация, не хочет идти, не отправляет своих детей там на спецоперацию. Вот. Ну, оказывается, около 20 тысяч спецоператчики, они как-то теперь нету. Теперь нету у них шанса, чтобы ходить на эту землю. Уже нету. При всем этом обвиняют какой-то комментаторы, тут пишут, комменты пишут, что за мной охотится, что мне не надо говорить, раз я проиграл, что скоро мне достанут что-то там, чего-то там, и мне лично на мессенджер какой-то отправляют что-то. Послушайте, вот это вот именно комментаторы. Одна голова, одна смерть, и не надо пугать меня. А то я убегаю, какой-нибудь бункер зайду потом, да? И не выхожу, там в бункере буду сидеть. Поэтому не пугайте меня пока. Если вы будете так мне пугать, а я в бункер пойду, посижу в бункере. Вот такой спецоперации. Вот такой. Но пока, как-то говорят, поздравляем вас. Вы отменяли 9 мая, да? Праздник отменили. Ну, это правильно, потому что это праздник кровь, праздник фашизма, праздник победа фашиста, а не победа за фашизма. Это победа фашиста. Вот столько лет, вот 9 мая отмечали, это был победа фашистов. Тогда действительно фашисты победили. Просто тут немножечко обвиняли, Гитлеру обвиняли за фашизм, да? А на самом деле фашисты были не германские солдаты, а фашисты были действительно, это сталинские солдаты. И Сталин был фашист. И вы были фашисты. Вы до сих пор продолжаете ваш фашизм. Вы какой фашизм делали в Чечне делали? Какой фашизм в Грузии делали? И когда и сейчас делаете в Украине, то видно, что это, оказывается, люди в мире ошибались, назвав гитлеровцев фашисты. Оказывается, они не фашисты. Они были военными. А фашисты были действительно, вот русские. Вот я история Польски тоже читаю, как напали под форма немецкие, а потом, оказывается, это были русские солдаты. Ну, вот такой маневрчики у вас, оказывается, очень много. Очень много. Ваши хорошие спецоперации. Но сейчас 21 век, это никак невозможно закрыть, скрыть. Почему? Потому что сейчас мир интернета, все четко и ясно видно на интернет. Выходит каждый день, каждый час, каждую минуту и каждый секунд. А тогда что был? Тогда сталинский ящик, телевизор, и все смотрели это. Они не знали, что их сторона есть. Какой их сторона есть. Может, они прав, а может, это прав, а может, другой прав. Не был такой. А все думали, вот,
Немцы фашисты, немцы фашисты, немцы фашисты. От фашистов рождается фашист. Никогда Земля, никогда земля не делает ребенка, земля не будет бараном. Или баран не рождает с землей. Понимаете? Поэтому поймите правильно. Я нахожусь в Германии, часто бываю в Германии. Я ни одного фашиста там не видел. Кроме русских, которые там живут, точно они фашисты. Вот флагами вышли. Вот они. Я только их вижу. А если их дедов были бы фашистом, да, сейчас они были бы как русским, ненавидели никого, всех выгоняли. Ну, у них крови были бы это. Но у них крови это нету. Нигде нету фашизма. Все они смеются, разговаривают с тобой, там сидит спокойно. А что, в России? Чурка, таджик, алкаш, фашизм. Оказывается, я теперь понял, что гитлеровцы не были фашистами. Гитлеровцы, да, были армия, войска, которые хотели завладеть мирами. Хотели это. Но они воевали честно, мужской воевали. А вы фашизм творили, оказывается. Так что слава Украина, живе Беларусь, алдыга Казахстан, озоди ба Таджикистан. Мы все можем это делать. Народ русский, который не имеет фашистический кровь, они может создать свое государство. Они может перевоспитывать своих детей, чтобы они были как человеками, а не как фашисты. Мы за мир, все мы. Русский народ, вставайте. Вставайте, ставьте палка в колеса фашизма, остановите фашизма. Не только остановите, просто вот почистите от власть фашизма. Мне одно жалко на этом свете. Я просто не могу. Вот Жириновский умер. Понимаете? Вот один писал, я читал где-то, если у Гитлера были бы Соловьев, Киселев и вот это два мужа и жена, которые есть, вот это 4 человека был бы у Гитлера. Гитлер говорит, там написано, до сих пор не понимал бы свою проигрыш. Вот такой 4 пропагандист у него был бы, он не понимал бы свой проигрыш. Он до сих пор думал бы, что он не проиграл войну. Так что спецоперацию не проиграл бы. Так что русский народ, остановить это только Соловьев, Киселев, вот это два есть, вот их, не знаю, как-то, что-то с ним делать. Ну, спецоперация делать. Вот тогда пропаганда будет умирать. Язык пропаганда, мозг пропаганда, вот это вот 4 человека, 4-5 человека. Не надо выходить на улицу, что-то, да? Все равно все вы сидите, много из вас сидит в тюрьму. Много авторитетов, много понятливых людей есть. Сделать спецоперацию на это 4 человека. Все. Телевизор на место будет, пропаганда умер. На место останавливается пропаганда. Первый шаг начать закрыть пропаганду на телевизор.
и на остальные места. Так что не спите, русский народ. Начинайте спецоперацию, закрыть пропаганду. Вот это 4 человека. Все будет гладко дальше. Дальше некому вести пропаганду. Вот тогда Путин конкретно проиграет. Конкретно проиграет. У него не будет пропаганда больше. Мозгов некому травит. Так что, чем выходить толпой на улицу под прессом спецоперация, русские спецоперация полицейским, под их прессом, под их автобусом, да, попасть. Ну, просто думайте, ваши детей умер за это пропаганда, ваш муж умер, ваши дети, сын, не знаю, кто-то. Все вас, 20 тысяч солдат просто умер на это спецоперации. Если 20 тысяч, у них хотя бы 10 тысяч или там 5 тысяч нету, брат, родной какой-то, который отвечает, нету. Вот идите прямо, поймайте Соловьева или кого-то, узнайте, его дети есть в войне? Родственник, племянник, кто-то из них есть? Нет, никого нету. Ну давайте тогда, пусть отвечает за это. Идите прямо, дом Соловьева, дом Киселева, дом вот это, муж и жена, которые есть, два. Идите туда. Я не знаю, спецоперация делаете на их дом. Прямо в дому делаете спецоперация. Останавливайте это. Остановить война, только остановить пропаганда, война останавливается. Не останавливается пропаганда, то война не останавливается. Продолжается эта война. Поэтому выбор в ваших руках. Русский народ. Вы Путина не можете остановить. Только можете остановить пропаганду Путина. До завтра. Всем салам алейкум.